Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и оставляй комментарии. Сибирская тайга не терпит суеты и не прощает слабости. Здесь небо затянуто свинцовыми тучами, а вековые ели шепчут о чем-то вечном, ведомом лишь им одним. В самом сердце этого безбрежного зеленого океана, в покосившейся избушке на краю глухого урочища, жил Иван. Иван был человеком незаметным, роста среднего, плечист, с лицом, изрезанным морщинами, как кора старого дуба. Образования он не получил, жизнь в нужде с ранних лет научила его грамоте леса, а не книг. Он читал следы на снегу, понимал язык ветра и знал, о чем поет ручей под толщей льда. Когда ему предложили должность лесничего на самом дальнем кордоне, Иван лишь молча кивнул. Для него это была не работа, а возвращение домой, в мир, где деревья были честнее людей. Зима в тот год выдалась лютой. Морозы сковали землю так, что стволы лиственниц лопались с грохотом, похожим на пушечные выстрелы. Воздух застыл, превратившись в колючую взвесь, которая обжигала легкие при каждом вдохе. Иван обходил свой участок, утопая по пояс в снегу на широких самодельных лыжах, подбитых камусом. Вдруг среди монотонного свиста метели он уловил звук, который не вписывался в симфонию зимнего леса. Это было тонкое, едва слышное всхлипывание, почти детское, полное безнадежного отчаяния. Свернув в густой ельник, Иван замер. Под поваленным стволом вековой сосны, в глубоком сугробе, окрашенном алыми пятнами замерзшей крови, лежал тигренок. Маленький комок полосатой шерсти дрожал всем телом. Одна лапа была неестественно вывернута, на боку зияли рваные следы от клыков. Видимо, стая волков или матерый самец-соперник пытались покончить с малышом, но тот чудом сумел забиться в узкую щель под корнями. Тигренок был настолько слаб, что даже не пытался зарыться глубже. Иван присел на корточки. Глаза зверька, мутные, полные боли и первобытного ужаса, встретились с глазами человека. В них не было агрессии, только безмолвная просьба. «Ну что ж ты, горемычный», — прошептал Иван, и его дыхание осело инеем на меховом воротнике. Он не думал о том, что перед ним опасный хищник, который через пару лет сможет перекусить хребет оленю. Он видел лишь живую душу, угасающую на морозе. Сняв тяжелый, пахнущий махоркой и хвоей тулуп, Иван осторожно завернул в него малыша. Тигренок был истощен, его ребра прощупывались сквозь шкуру. Мужчина прижал теплый сверток к груди и, тяжело дыша, двинулся к дому через заносы. Дома началась изнурительная борьба за жизнь. Иван не спал 3 суток, поддерживая огонь в печи и прислушиваясь к прерывистому дыханию зверя. Он промывал раны отварами трав и мумиё, соорудил из гладких кедровых щепок шину для сломанной лапы, аккуратно зафиксировав ее берестой и старыми холщовыми тряпками. Самым сложным было кормление. У Ивана почти не было запасов, но он делил с незваным гостем последнее. Разводил в теплой воде сухое молоко, талок, сухари, а позже отдавал те немногие куски мяса, что добывал охотой на рябчиков. Тигренка он назвал тайгой. Поначалу зверек шипел, выпускал когти и пытался укусить руку, которая подносила миску, но тепло человеческого жилья и спокойный басовитый голос Ивана сделали свое дело. Дикая природа отступила перед искренней, бескорыстной добротой. К весне тайга окреп. Хромота почти исчезла, лишь легкое припадание на лапу напоминало о пережитом. Он превратился в грациозного подростка, чьи лапы становились все тяжелее. Тигр стал тенью Ивана. Когда лесничий уходил на обход, тайга семенил рядом,
смешно подпрыгивая в высокой траве и гоняясь за бабочками, словно огромный котенок. Вечерами они сидели на крыльце под бездонным звездным небом. Иван курил самокрутку, рассказывая зверю о своей жизни, а тигр клал тяжелую голову ему на колени, оглашая окрестности мощным вибрирующим мурлыканьем, от которого, казалось, дрожали сами стены избушки. В те минуты Иван чувствовал, что он не одинок в этом огромном мире. Прошло полгода. Лето подходило к концу, и тайга стал превращаться в настоящего хозяина леса. Иван с тревогой замечал, как меняется его друг, как он замирает, учуяв запах дичи за версту, как играют стальные мышцы под его лоснящейся шкурой. Но вместе с тем тайга стал слишком доверчив. Он выходил к границам поселков, не прятался от звуков моторов, а однажды и вовсе притащил Ивану задавленную козу прямо к порогу. Иван понимал, это путь к гибели. Рано или поздно тигр задерет чью-то корову, и разъяренные люди придут с ружьями и собаками. Или, что еще страшнее, он попадется на глаза браконьерам, для которых его шкура — лишь пачка денег. «Тебе нельзя здесь быть, брат», — говорил Иван, поглаживая тигра за жестким ухом. «Ты — лес, а я — деревня. Нам вместе тесно. Люди тебя не поймут, тайга. А я не смогу тебя защитить от всех». Решение далось мучительно тяжело. Иван вывел тайгу в самую глубь заповедника, за 30 верст от жилья, к скалистым кедровым подям, где людей не видели десятилетиями. Он долго сидел на замшелом камне, глядя, как тигр беззаботно играет с опавшей листвой. Пришло время рвать по-живому. Иван резко встал. Его доброе лицо внезапно превратилось в суровую маску. «Пошел вон!» — гаркнул он, замахиваясь тяжелой дубовой палкой. «Уходи, зверюга полосатая! Видеть тебя не хочу!» Тайга замер, недоуменно наклонив голову набок. Он подумал, что это новая, странная игра. Но Иван не унимался. «Убирайся, слышишь? Кому сказал?» Мужчина со всей силы ударил палкой по сухому стволу ели, так что звук эхом разнесся по распадку и кинул в сторону тигра острый камень. «Я тебя ненавижу! Пошел прочь в свою чащу!» В золотистых глазах тигра отразилась глубокая обида и полное непонимание. Он прижал уши к голове, издал короткий, надрывный, почти человеческий рык и попятился. Иван продолжал кричать, размахивать руками и топать, скрывая за гневными словами рыдания, которые рвались из самой груди. Наконец тайга развернулся и медленно, постоянно оглядываясь, скрылся в густых папоротниках. Иван стоял один среди звенящей тишины, и казалось, что вместе с тигром из его жизни навсегда ушел последний смысл и последняя радость. Прошли годы. Иван заметно сдал, седина полностью покрыла его голову, а плечи ссутулились под грузом прожитых лет. Здоровье, на которое он никогда не жаловался, начало подводить. Тяжелый труд и сырые зимы отозвались в теле. Он серьезно заболел. Сухой кашель разрывал грудь, ноги стали ватными и отказывались слушаться. Денег на лекарства и врачей в городе у него не было, да и не хотел он покидать свою избушку. Он смирился, зачеркивая дни на старом календаре и готовясь встретить свой последний час в одиночестве, под шелест родных сосен. Лето того года выдалось аномально жарким и засушливым. Тайга стонала от зноя, ручьи пересохли, трава превратилась в порох. А в августе пришла беда. Сухая гроза ударила в старый сухостой на вершине хребта. Огонь распространялся с чудовищной скоростью, подгоняемый верховым ветром. Иван проснулся среди ночи от резкого запаха гари и странного нарастающего гула, похожего на звук приближающегося тяжелого поезда. Выглянув в окно, он замер в ужасе. Весь горизонт был залит зловещим багровым заревом. Лес горел со всех сторон, огненное кольцо сжималось вокруг кордона. Мужчина попытался собрать документы и немного сухарей,
Но внезапный приступ кашля свалил его с ног прямо на пол. Кое-как, цепляясь за стены, он выбрел из дома. Воздух был серым от пепла, видимость упала до нескольких метров. Иван побрел в сторону старой заводи у реки, надеясь укрыться в воде, но силы покидали его с каждым шагом. Дым застилал глаза, легкие горели от раскаленного воздуха. Иван чувствовал, как жар пламени уже лижет его спину, слышал, как за спиной с треском рушатся вековые деревья. Споткнувшись о корягу, он упал лицом в горячую пыль. Сознание начало уплывать. Смерть казалась неизбежной и странно даже желанной, лишь бы прекратилась эта невыносимая духота. Вдруг сквозь адский треск горящей древесины раздался мощный вибрирующий рык, который перекрыл гул пожара. Земля вздрогнула под тяжелыми шагами. Перед Иваном из пелены дыма возник исполинский силуэт. Это был не просто зверь, это была сама ярость леса. Опаленная шерсть, горящие янтарные глаза и едва заметный шрам на задней лапе. «Тайга!» — прохрипел старик, не веря своим глазам. «Ты пришел?» Он ждал смертельного удара, думая, что тигр пришел отомстить за давнюю обиду. Но вместо этого тайга, не обращая внимания на летящие вокруг искры и пламя, охватившее его собственные уши, осторожно, но крепко схватил Ивана зубами за воротник толстого тулупа. Огромный хищник потащил человека по земле, буквально проламываясь сквозь огненные заслоны. Тайга рычал от ярости и боли, когда раскаленные угли обжигали его подушечки лап, когда огонь хватал его за бока, но он ни на секунду не разжал челюстей. Он тащил своего спасителя через ад, ведомый древним инстинктом благодарности, который оказался сильнее страха перед огнем. Когда они достигли берега реки, тигр из последних сил затащил Ивана на мелководье, туда, где холодная вода принесла спасение от жара. Мужчина пришел в себя, захлебываясь речной прохладой. Он открыл глаза и увидел, как огромный, почерневший от сажи зверь стоит над ним. Тайга тяжело дышал, из его пасти капала пена вперемешку с кровью, от шкуры шел пар. Тигр наклонился и своим огромным шершавым языком медленно провел по морщинистой щеке Ивана. В этом простом жесте было все. И память о теплом молоке в блюдце, и прощение за ту горькую ложь в лесу, и окончательное прощание. Тайга посмотрел человеку прямо в душу, долго, пронзительно, взглядом равного, и, развернувшись, бесшумно исчез в серой дымке на другом берегу.